Четыре часа вот, с 11 до 3 можно ходить по городу, остальное все сидите дома. Так как у нас еще магазин работает недалеко вот здесь, вот. Ну, можно из-за этого времени на базар кое-кто еще продает, там свои продукты. Там. Все по домам сидят. Кто еще остался? Надо скупиться, надо воды наносить. Да вот бегаем, как кони. Вода, хлеб. Да я даже не знаю, мясо еще вроде продают. Овощи тоже продают. В основном хлеб, вода. Блять, практически нигде вода не купишь. У меня три животных дома. Куда мне убить, усыпить, выкинуть на произвол судьбы. А выехать с ними коты. Выехать с ними сейчас будет проблематично. Плюс какие цены там на жилье. Все тихо, вже все, ну, практично нікого не увідять. З окна так смотриш, ну тихо все. Уже в два райони нашого міста це район 5-6 і мікрорайон Західний, вже не пускають туди. Тільки є вивіз. Вже туди люди не в'їжджають. І вивозимо вже людей, і дітей капсулами. А хочешь уехать войск с творожком, то возьмите.